Наша программа продолжается, и, внимание, у нас отличные новости. Телекомпания «Новый век» стала призером всероссийского конкурса «СМИ-Ротворец». Автор репортажа, журналист Рамиль Шайдуллин, получил второе место в номинации «Телевидение». И сегодня он пришел к нам. Сейчас он в нашей студии. Доброе утро, поздравляем вас с этой победой. Доброе утро, Рамиль, поздравляем. Спасибо за приглашение. Я принес сюда, наверное, самую дорогую на данный момент для нас награду для всей нашей команды. Так. Это второе место в федеральном конкурсе «СМИ-Ротворец». «СМИ-Ротворец» — это один из самых известных и крупнейших конкурсов, именно посвященный межнациональной тематике, этноконфессиональным отношениям. И для нас эта победа, это очень многое значит. И вы вот только что прям вот вернулись с награждения. Расскажите, как там все происходило, как это было? Все было прекрасно. Мы как будто попали в такую сказку на 3 дня. Очень было приятно видеть столько людей, и объединенных той же страстью, какой объединены мы, рассказывать о народах, проживающих в нашей необъятной России, о том, как люди любят свою страну, как они сохраняют свои традиции, чтят устои своих предков и хотят развивать нашу страну дальше. Вы представляли проект «Айда Татарстан» об удивительных историях дружбы и сосуществования народов республики. Расскажите, пожалуйста, вот по вашей работе, какие герои запомнились больше всего? За все время мы запустили проект в прошлом году, то есть вышло порядка, если не больше 40 выпусков. Это еженедельный формат. Мы каждую субботу выезжаем в какую-нибудь деревню и рассказываем. И каждая деревня по-своему удивительна. Да. Если разбирать конкретно каждый сюжет, можно выделить каждого. Но вот сейчас навскидку, наверное, один из самых запомнившихся сюжетов, запомнившихся для меня, это сюжет про мордовских каратаев. Это Камско-Устинский район, да. Мордовский Мор-Каратаи. Да, я в курсе, я даже бывал там сам. Это уникальный, конечно, народ. Это же как бы и название их населенного пункта, и название их этнографической группы. Их уезжают, Можете вот буквально вкратце сказать об этом? Это народ, это мордва, который исторически живет на территории нашей республики, жили здесь их предки, и они говорят на татарском языке. Они сохранили все свои традиции, всю культуру, но язык у них вот татарский, и они считают его своим, и это никому не мешает, это наоборот делает еще более, скажем, богатым мордовский народ, и более богатым делает наш Татарстан. Да. А как вы находили вот героев, эти истории, как вы это все? Всегда по-разному. Бывает, что просто на съемках нам говорят люди: слушайте, у нас есть такая интересная деревня, не хотите ли вы снять? Но это уже сейчас, когда уже проект известен. А когда только начинали, в ход шел интернет, в ход шли какие-то знакомства, звонили в администрацию, не всегда шли навстречу, бывает, что за неделю ты договариваешься сразу на 4 съемки, 3 слетает, 1 остается, все решается в последний момент. Но от того-то это и интереснее, потому что нельзя заранее что-то придумать, мы все видим, как происходит на самом деле, и рассказываем это, то есть с колес прямо нашим зрителям. Невероятно, что вот такая задействована была работа интересная, и что результат, главное, уже отражается в таком заслуженном, мне кажется, месте. Да, тут главное ведь не только результат, но и сам процесс, когда человек занимается любимым делом. Спасибо, это очень приятно, и вдвойне приятно, что сначала мы заняли 1-е место по округу, по Приволжскому федеральному округу, а потом 2-е место по всей России. Это, я думаю, очень достойная оценка нашей работы. Да, еще раз поздравляем. Да, я думаю, это еще такой хороший задел на будущее и на будущее вашей победы. Спасибо большое, что пришли к нам сегодня.